Я курю. Это не есть хорошо. И сейчас государство борется с курением. Она правильно делает. Ну, один курильщик, вернее, одна машина такого даже класса загрязняет атмосферу больше, чем 2000 вот таких курильщиков, как я. Поэтому, ребята, в наших силах, в нашей возможности сделать так, чтобы наша планета стала более чистой, наши города стали более чистыми по экологии. Это просто. Добавляйте, экономьте. Это будет. Спасибо.